Ну все, друзья, я спускаюсь. Будем комментировать все с земли. Я не космонавт, блядь, не Юрий Гагарин. В общем, тут очень большой риск упасть. Очень отличная штука. Дороговато, правда, но зато вечно. Последние 1,5 метра. Самое главное не урониться самому и не уронить материал. Дорогой. Как издалека смотрится наша работа. Если даже у вас по стене идут радиаторные трубы, водопроводные трубы, пластиковые трубы, ничего страшного. Как их обойти и закрыть? Просто смотрите, как в доменной печи тяга. Аж гудит. Друзья, всем привет. Сегодня мы делаем дымоход и ставим печь-камин Нива. Смотрим все подробно. Так, ну все, пошла у нас жара, пошла работа. Друзья, объясню в 2 словах, что это такое. За стеной у нас будет стоять котел. Котел это как он называется? Нива. Короче, подожди. В этом доме будет стоять печь-камин Нива Мета. На сколько киловатт? 6. На 6 киловатт. Так, значит, сделали мы уже отверстие. Через стену прошли. Поставили ППУ. Поставили тройник. Сделали крепление под всю трубу. Здесь дом пустотелый, друзья. Здесь он обшит с 2 сторон вагоночкой. Так? Что для этого нужно сделать, чтобы у нас дымоход стоял железный, к чему его крепить? Обычно берем вот такие вот доски, ищем, где у нас на конструкции идут бруски. Вот идет брус, по гвоздям видно. И здесь по гвоздям видно, что здесь идет брус. Так вот, засверливаем эти досочки и уже к ним на хорошие уже крепления крепим саму рамку, держатель всей трубы. Здесь у нас применяется труба Ferrum, завод, значит 0,8 толщина, 150 на 210. Так, сталь марки какой? 430 сталь. Вот завод Ferrum. Вот ихний логотипчик, друзья, если видно. Так вот получилось. Так, в силу того, что фронтон у нас выходит от стены очень много, то есть это где-то в районе метра, и обойти этот фронтон дымоходом никак не представляется возможным, вот применили простую конструкцию, очень просто, сразу насквозь пришлось его пройти и выйти на крышу. Но по идее простое решение. Мы, друзья, за простое решение, а не за сложное. Тем самым мы сохранили очень большой бюджет заказчику. Другие, вот, допустим, компании, да, начали бы искать, начали бы глубоко копать, искать причины, где бы нам удорожить этот проект. Мы применили самый простой путь, самый кратчайший. Удешевили заказчику смету на заказ. Он очень доволен. Это все будет в конце видео. Блин, вот залез на крышу. Друзья, все для вас. Вы гляньте, высота. Здесь сколько метров-то? Ой-ой-ой, 5-6 метров, наверное. Ой, блин. Вот это деревня, блядь, мой край родной. Так, мы делаем здесь мастер-флэш. Друзья. Так, ну что там, давай-ка это, расскажи, что там у нас есть. Суперсилика забита. Так, что-то еще. Суперсилика. Суперсилка. И прорезана болгарочкой, да, у нас кровля. С этой стороны идет у нас ППУ проход. И сейчас будем заделывать, так? Значит, смотри, там у нас ты рассказывай, там у нас мы куда сейчас? Там на герметик будет или что? Как все будет происходить? Объясни по порядку. Да, промазывается герметиком. Так. Потом прикручивается на пресс-шайбы. Так. И кровельной лентой все заклеивается. Кровельной лентой все заклеивается. Покажи, где эта кровельная лента. Вот это кровельная лента. Бля, вот это тихо, да. Вот это кровельная лента. Окей. Так, и герметиком, да? Да. И еще 2 метра у нас будет наверх, так? 2,5. 2,5 наверх. Значит, мы ориентируемся по коньку. Делаем, значит, сколько у нас от дымохода до конька метров, если по горизонту?
Метров 5. Метров 5. То есть это более 3 метров. Значит, мы чертим визуально горизонт, да, делаем 15 градусов, так, и выставляем макушку, значит, дымохода на 15 градусов по горизонту, чуть ниже на 15, предполагаемому горизонту от конька. И получается у нас 2 метра, да? Или ты с запасом будешь делать? Нет, с запасом чуть С повыше. запасом, да? Значит, у нас будет, по-моему, с коньком вровень, да? Ну, примерно, да, плюс-минус. С коньком вровень. Так, ну все. Я спускаюсь. Будем комментировать все с земли. Я не космонавт, блядь, не Юрий Гагарин. В общем, тут очень большой риск упасть. Вот смотрите, тут вообще это полное это, да, фиаско я потерплю. Так что, наверное, спускаюсь и все будем объяснять на земле. Смотрим. Так, будем применять на крыше жесткие растяжки. Это оцинковка, уголочки универсальные. Обрезаем по месту, крепим к крыше, крепим к трубе посредством, друзья, вот такой вот хомут-растяжка. У нее 3 крепления, но растяжки будут только 2. Значит, используем негорючий материал производства, да, суперсилика для наполнения ППО, обвязки труб, термоизоляционных работ и так далее. Очень отличная штука. Дороговато, правда, но зато вечно. Друзья, выглядит она вот так. Применяется при температуре до плюс 1200 градусов. Последний штрих. Так. Самый ответственный момент. Последние 1,5 метра. Самое главное не урониться самому и не уронить материал, дорогой. Так. Вау. Так, вот так вот. Ну-ка, приблизим чуток. Оп. Оп. Все. Вот растяжечки, друзья. Смотрим, как они смотрятся. Гайка, гайка, хомут, хомут. Здесь стяжной хомут и растяжечки. Вот так. Все выглядит. Сейчас будем ставить. Так, монтаж растяжек. Так. Сейчас к крыше, да? 2 растяжечки к крыше присверливаем. И все. И в дом зажигать печку. Так, ну что, друзья, с этим все на улице. Сейчас идем в дом. Устанавливаем печь, камин. И будем, наверное, затапливать. Здесь вот прокачиваем скважинку нашу. Пробурили скважину. Поставили насосик. Качаем водичку. Вот. О. Заказчик качает, надо прокачать. Вода будет чистенькая, все будет отлично. Так, ну что еще тут рассказать? Рассказывать, в принципе, тут нечего. Все видите сами. Все сделано чинно, благородно, друзья. Вот зашел с улицы, солнышко, поснимать, как издалека смотрится наша работа. Вот таким вот образом смотрится наш дымоход-сэндвич. Нержавейка, феррум-завод. Очень красиво. Так что заказываем у нас установку печей, каминов, дымоходов, котлов длительного горения, котлов твердотопливных, отопительных, систему радиаторную отопление, теплые полы и так далее. Ну что, друзья, переместились мы в помещение. Вот выход у нас с улицы. Дымоход, ППУ, проход через стену. В этом углу будет стоять печка. Сейчас мы будем обшивать вот эти стенки пожаробезопасными щитами, специальными листами базальтовыми. Вот такими вот
и делать проставки. То есть у нас будет обязательно запас между стеной и минеритом сантиметр, где-то 1,5-2. Друзья, как защитить деревянную стену при установке печи или камина? Показываем. Используется только минерит. В основном это очень хороший материал. Толщина его сантиметр, друзья. Длиной 1200 на 1200, то есть 1,20 на 1,20 м. Если даже у вас по стене идут радиаторные трубы, водопроводные трубы, пластиковые трубы, ничего страшного. Сейчас мы покажем, как их обойти и закрыть. Здесь, на этом месте, будет стоять печка, очень пожароопасная. Так вот, смотрим, как это правильно сделать. Стены у нас деревянные. Да, керамические втулки, они длиной всего 3 сантиметра, да? Вот такие вот. Обеспечивают зазор между минеритовой плитой и сгораемой стеной. Вот так это делается, друзья. Если у вас стена деревянная, обязательно нужно использовать керамические втулки. По ГОСТу, по Санпину. По-другому не работаем. Вот такой зазор получается у нас. Бам-бам-бам. Все окей. Ну что, господа, закончилась у нас работа. Вот, пожалуйста, готовый угол для установки печки, камина, всего что угодно. Значит, у нас есть минеритовые плиты, зазоры. Вот у нас идут трубы у заказчика отопления. И они проходят за минеритовой плитой. То есть никакая угроза разрушения, возгорания им не грозит. Полностью все сделано. Окей. Сейчас устанавливаем печку. Так, что ты сейчас делаешь? Скажи. Что, загерметизируй трубы. Герметизируем трубы. Этот герметик 1500 держит температуру. Собираем. Дымоходик. Вот это шибер, поворотный угол и колено. Так, все, красавица печка. Это печь-камин Нива. Ставим дверку. Нива. Внутри обложена у нас, эта плита обложена кирпичом, шамотным кирпичом обложена внутри. Здесь вот сделана такая плиточка кафельная. И топку просто обкладываем кирпичом. Так. Уложили шамотный кирпичик в топку. Ставим рамочку. Ставим стекло, дверцу. Так. Кучеряво. Печь, камин, Нева. Тепловая мощность 6 киловатт. Дрова. Бурый уголь. Максимальная длина поленьев 30 сантиметров. Стекло термостойкое до 700 градусов. Система чистое стекло. Группа компании Мета. Мета, вы меня слышите? За вами сами знаете что. Так, ну все, сейчас принесем дров. Заказчик напилит. Будем разжигать, поджигать. Щепочек нарубить. Не, думаю. Вот щепочек. Вон ножом, насторогай прям вот ножом. Джик-джик-джик-джик. Вон, ножом. Сейчас вагончик нахуя. Она быстро вагончик сейчас разгорится. Проверяем тягу. Друзья. Смотрите. Там шея открыта, что ли? Да. Сюда будет. Ладно, это мы вырежем. Сам главное, что я подхватился, все, я надо. Ай. Как Андрей скажет, слышишь, говорит, загудело, блядь. 30, там жар хороший. Через 20 надо будет идти.
Оп. О, красава какая пошла. Подожди, пускай она уже схватывает. Так, ну все, сейчас растопим и покажем уже конкретно. Кирпичи внутри нагреются. Это кирпичи. Она будет отдавать реально. Так, ну все, печка у нас готова. То есть камин, печь готова. Растопили. Тяга отличная. Очень все круто. Просто смотрите, как в доменной печи тяга. Аж гудит. Вот так, друзья. Вот так, друзья, все это выглядит. Дымоход у нас через стену, напоминаю. Вот так издалека. Просто кучеряво. Так, ну все, друзья. Всем пока. Подписываемся на наш канал. Не болеем. Всем здоровья.